день, меня зовут Екатерина. Сегодня я хочу познакомить вас с Анастасией Кораблевой, абсолютной чемпионкой мира по жиму лежа и мастером спорта по пауэрлифтингу. Добрый день! Сегодня я хотела продемонстрировать вам свою тренировку по жиму лежа. Сейчас у нас первый рабочий подход, 70 килограмм. Следующий рабочий подход, 75 килограмм. Заключительный рабочий подход, 80 килограмм. Знаешь, если честно, твои эти 80 килограмм, ну ерунда. Я занимаюсь очень давно. Сейчас я тебе покажу. Ну, давай. Сейчас. Давай.